Ребята, всем привет! И сейчас мы находимся в лесу. Посмотрите, как далеко. Огородов тут. Прям лес. Видите? Слушай, какой лес. Колхоз. Это водогонная башня. Место. Также нам можно нацепить разные. Вот сейчас мы зашли. Что это было? Что вы искали? Видите, зачем? Очень скоро. О, не видите. Смотрите, тут крапива. Давайте посмотрим сюда телефон. Ладно, пацаны, мы оплачились. Лес. Самый страшный лес в Беларуси. Вот всегда часто камни, что можно просто уши просто можно закрыть. На заре, на заре. Сейчас возвращается. Я бегу как бешеный, прям с этого леса. Я бегу реально как бешеный. Ой, как далеко. Я уже на зараже, он далеко. Вот там еле-еле башня. Вот прям где-то вот на этим, где-то там. Пока.